Всем привет! Меня зовут Антон. Сегодня я хотел бы поговорить о проблеме храпа и о методах борьбы с ним. На просторах интернета можно найти огромное количество гаджетов или различных приспособлений, которые, по заверению производителей, помогают бороться с храпом. Такие как специальная капа против храпа, гель для полости рта, который помогает размягчать связки и человек не будет храпеть, специальная прищепка, вообще не знаю, как она работает, и определенная вещь, вот такая вот, этот браслет. Сегодня я бы хотел поговорить именно о нем. Давайте я вкратце расскажу по порядку о устройствах, которые я только что озвучил, и почему мой выбор пал пока что именно на браслете. Капой я пользовался достаточно давно, и не могу сказать, что это как-то мне помогло перестать храпеть. Спать дискомфортно и неудобно, лишнее слюноотделение, но и при этом никакого толку. Что это? О, это мне дали в клинике сна, и я не буду больше храпеть. Поэтому вариант с более дорогой версией, которую в интернете кто-то нахваливает, а кто-то пишет честные отзывы, как вот этот, я решил не рассматривать. Второй вариант — это специальный гель или спрей. Тут мне очень понравился комментарий одной девушки. В нем она говорит о том, что по сути все осталось без изменений. Единственное, что приятно, что от моего мужа во время храпа теперь пахнет мятой. Меня это очень позабавило. Не знаю, как вас. Если вам тоже нравится такой комментарий, пишите об этом в комментариях к видео. Есть еще странное устройство, вот эта прищепка. Как по мне, это напоминает либо фильм «Дюна», либо синхронисток в плавании. Что-то связанное с этим. Не знаю, отзывы тоже самые разные по этому поводу, но почти все сходятся в том, что это не особо помогает. Собственно, я остановился на устройстве вот этом Snorstopper. Остановщик храпа. На нем написано «браслет от храпа». Я сейчас покажу его вблизи. Вот пока что хочется сказать, почему я еще остановился на этом выборе. Стоил он относительно недорого, поэтому я решил его попробовать. Давайте посмотрим, что представляет из себя это устройство и что входит в комплект поставки. Покупал я его через Яндекс.Маркет или сервис Беру. То есть устройство это, естественно, создано в Китае. Вот из магазина Tuye Market. Качественная электроника из Китая. Собственно, вот такая небольшая коробка. Что внутри? Внутри, собственно, находится сам браслет. Он уже, естественно, распакован. К браслету идет вот такой ремешок, который на липучках крепится к корпусу. Плюс дополнительно еще есть в наборе вот такие элементы крепления дополнительные, на которые тоже можно прицепить. И он будет отстегиваться легко, чтобы каждый раз не пропускать сюда руку. Можно сделать таким образом, прицепить вот так к корпусу и прицепить сюда. Я пробовал таким образом, но, честно говоря, достаточно часто вот этот вот конструктив, он отцепляется или во время даже не только сна, во время того, как вы его просто надели и готовитесь только ко сну. То есть во время сна отцепиться она вообще может достаточно легко. Вот. Плюс в наборе идет небольшая инструкция, совсем небольшая, как можно видеть, всего несколько страниц. Также идет маленькая отвертка. Для чего она нужна? Для вскрытия секции для батарейки. Работает он всего от одной батарейки типа 3А. Вот, соответственно, как можно видеть, всего одна батарейка. Хватает на самом деле достаточно надолго. Главное не забывать отключать устройство, когда вы им не пользуетесь. Потому что, конечно, он будет садиться намного быстрее, потому что в холостую будет работать. То есть утром выключили, на ночь включили. Отвертка великолепная, огромная, очень удобная. Как видно, очень удобно ей пользоваться. Специально не достаю нормальную, проверяю этой. Давайте коротко о самом устройстве. Корпус выполнен из дешевого пластика,
Видно, что это Китай и очень дешевый пластик по качеству. Здесь есть и замин уже от винта, который вкручивается, закручивается. Что у нас здесь располагается? Здесь у нас есть кнопка «Тест», есть датчик, ну не датчик, а индикатор, точнее, который моргает либо зеленым, либо красным. И есть, собственно, селектор, по которому колесику мы включаем с 0 до 7 в диапазоне. И, соответственно, если на 0, это мы выключаем. Здесь у нас расположены два датчика и сенсора, которые, собственно, воспринимают, когда мы храпим. Собственно, как это работает. Мы надеваем браслет. Я люблю затягивать посильнее, чтобы он был статично на руке. И перед сном мы включаем его. Я пользовался вообще где-то на середине, то есть на 4. Ну вот, как можно видеть, он заработал, моргает индикатор. Сейчас он определяет, храпим мы или нет. Если честно, я не разобрался с кнопкой «Тест», потому что если ее однократно нажать, он не вибрирует, не бьет током, точнее, двойное нажатие этого не дает, и удержание тоже ничего не дает. Но если потрусить рукой, этого достаточно, чтобы сейчас вот он начинает гореть зеленым. В этот момент меня сейчас било током. Сейчас я попробую на максимальной. Также подергаться, но пока не включился. Давайте попробуем захрапеть. Ну, в жизни я храплю немножко по-другому. О, сейчас он включился прям сильно. Сильно бьет током. Вот на 7, конечно, это прям ощутимо. Ну вот, поэтому советую пользоваться, если кто-то все-таки решит попробовать. Устройство достаточно недорогое, ну, проверить можно. Возможно, вам поможет. Используйте, скорее всего, на диапазоне от 4 до 5. Это максимально комфортно и, в принципе, достаточно для того, чтобы ночью вы могли проснуться. Не проснуться, но перевернуться. Маленький совет по поводу того, как надевать и снимать устройство. Всегда это делайте в выключенном положении, потому что если снимать устройство, когда оно включено, особенно на максимальном значении, это может привести к тому, что он распознает движение или воспримет это за храп, начнет вибрировать, и это будет очень некомфортно, потому что бить током вас будет не только в запястье, но и во вторую руку. За счет этого будет достаточно дискомфортно, можно упустить устройство, что может привести к его поломке. Вот. Это, в принципе, все, что хотелось сказать по поводу данного гаджета, поэтому пробуйте, возможно, вам поможет. Стоит он относительно недорого, я его приобрел в районе 800 рублей. Что хочется сказать после 6 недель использования данного гаджета. Спать с ним на самом деле не доставляет какого-то дикого дискомфорта. По сути, браслет на руке. Ремешок выполнен из такого достаточно приятного на ощупь материала. Это не резина, то есть тянуться он не будет, он достаточно статично сидит на руке. При этом всем к вот этим ощущениям ударов тока достаточно быстро привыкаешь, и в целом это не вызывает дискомфорта во время сна, и я не могу сказать, что я просыпался. Но при этом всем обидно то, что 6 недель приходилось за собой следить, менять батарейки и не забывать надеть его каждую ночь и брать с собой в путешествие. Обидно, что это не возымело эффект, храп по факту не ушел. Я пробовал на разных режимах, пробовал увеличивать до максимального 7. Вот, но, по словам супруги, храп никуда не делся, поэтому вердикт по данному продукту очень простой. У меня на этом все. Подписывайтесь, ставьте лайк, оставляйте комментарии. Всем добра. Пока.